Шалом! Давайте сегодня поговорим об одной из самых, пожалуй, непростых тем в духовной жизни — о метафизике божественной тишины. Почему иногда кажется, что небеса просто молчат? Что на самом деле скрывается за этими долгими периодами ожидания? История Иосифа — вот где мы будем искать ответы. Итак, вот он, тот самый вопрос, который рано или поздно встает перед каждым. Что же происходит, когда Бог молчит? Наверное, это и есть самое тяжелое испытание. Когда, казалось бы, делаешь все правильно, молишься, веришь, а в ответ — тишина, пустота. Именно в таком состоянии и оказался герой нашей сегодняшней истории. Мы заглянем в главу Торы Микет, что значит «по прошествии» или «в конце». Само это слово звучит как рубеж, правда? Как будто одна эпоха отсекается и начинается другая. И начинается она так: «И было по прошествии 2 лет». Для мировой истории это пшик, мгновение. А для человека в темнице, для Иосифа, это 730 дней. Целых 2 года оглушительной звенящей тишины. Ну что ж, вот наш план, как мы во всем этом разберемся. Сначала посмотрим на саму природу божественной тишины, потом увидим, как обещание может стать тяжелейшим испытанием. Разберем этот ключевой баланс между нашими усилиями и упованием. Выясним, для чего на самом деле была нужна эта задержка в судьбе Иосифа. Проследим его путь от ямы до престола. И, наконец, самое главное, попробуем понять, что делать, когда небеса молчат в нашей жизни. Итак, поехали. Давайте сразу проясним. Божественная пауза — это не значит, что никого нет дома. Совсем наоборот. На самом деле, именно в это время идет самая интенсивная работа. Просто она невидимая. И вот это, конечно, требует от нас веры совершенно другого порядка. И вот смотрите, в книге «Плач Иеремии» есть потрясающий ключ к этому. Обратите внимание, что тут интересно. Акцент именно на молчаливом ожидании. То есть тишина — это не вакуум, нет. Это, если хотите, такая мастерская, где выковывается, воспитывается настоящее терпеливое упование на спасение. Спасение, которое придет в свое единственно верное время. А теперь давайте вернемся к Иосифу, к самому сердцу его конфликта. Вспомните, ведь у него были грандиозные обещания, прямо от Всевышнего, через сны. Снопы ему кланяются, солнце, луна, звезды. Казалось бы, все ясно. А что в реальности? А в реальности яма, рабство. Тюрьма, полное, жесточайшее противоречие. И вот тут, в псалмах, есть просто поразительная по своей глубине фраза. Послушайте. «Слово Господне испытало его». Не люди, не обстоятельства, ни братья, ни Потифар, ни тюрьма, а само слово, само обещание стало его главным испытанием. Вот это, я вам скажу, и есть настоящий тест на верность. Когда у тебя есть это слово, это призвание, а весь мир, вся твоя жизнь просто кричит тебе в лицо, что это неправда. И вот тут мы подходим к очень важной, практической вещи. К 2 понятиям, которые помогают этот баланс нащупать. Но вот как это? Как действовать, будто все зависит от тебя, и одновременно полностью доверять, зная, что на самом-то деле все в руках Всевышнего? Итак, первое понятие — хиштадлут. Что это такое? Это наши с вами разумные человеческие усилия, то, что мы должны сделать. Иосиф, он ведь не просто сидел и ждал чуда. Нет, он сделал свой хиштадлут, попросил виночерпия: «Вспомни обо мне». Он сделал то единственное, что мог в той ситуации. И вот что важно понимать. Это не самоуверенность, не вера в свои силы. Это просто выполнение своей части работы. А вот второе понятие — это бетахан. И это, можно сказать, другая сторона медали. Это абсолютное, полное упование. Такое внутреннее знание, что, как бы мы ни старались, какие бы усилия ни прилагали, конечный результат, он не в наших руках. Совсем. Он полностью в руках Всевышнего. Наша зона ответственности — это усилие, а его — результат. И все это сводится к одной просто гениальной формуле. Действуй, будто все зависит от тебя, вот он твой хиштадлут, но при этом верь, будто все зависит от Всевышнего, а это уже бетахон. И посмотрите, как это сработало у Иосифа. Он сделал свое дело, обратился к человеку. Помогло? Нет. Результат пришел совсем с другой стороны, через сон фараона. Чистое божественное вмешательство. Вот вам и бетахон в действии. Хорошо, но тогда главный вопрос. Зачем? Зачем понадобились эти 2, казалось бы, совершенно лишних года в тюрьме? Есть такой мидраш, который говорит, что за 2 слова, сказанных виночерпию «вспомни меня» и «упомяни обо мне», Иосиф получил 2 года сверху. Но, и это ключевой момент, это не было наказанием, ни в коем случае. Это была финальная шлифовка. И у этой шлифовки было 2 главные цели. Цель номер 1 — очистить его упование. Нужно было, чтобы он окончательно перестал надеяться на человека и полностью переключился на доверие Творцу. И цель номер 2
кристаллизация характера. Ему предстояло стать вторым человеком в империи. Ему нужно было такое железобетонное терпение, чтобы эта власть его просто не раздавила, чтобы он не загордился. Знаете, в послании Иакова есть слова, которые это просто идеально описывают. Там говорится, что испытание веры, оно рождает терпение. А терпение, в свою очередь, должно иметь совершенное действие. Вот оно. Эти 2 года и были тем самым совершенным действием, которое превратило его из просто хорошего парня, попавшего в беду, в отца для целой нации. А теперь кульминация. После всей этой долгой, тягучей, мучительной тишины все вдруг срывается с места и начинает лететь с просто невероятной скоростью. 730 дней. Вы только вдумайтесь в эту цифру. Это же больше 700 раз проснуться в одной и той же камере, увидеть один и тот же потолок, почувствовать ту же безнадегу. Снова и снова. И вдруг «вейрицуху» в Торе используется именно это слово, и поспешно вывели его. То есть они не просто вывели его, они буквально побежали с ним из этой ямы. Вы чувствуете этот контраст? Годы рабства и тюремной тишины, и вдруг стремительный рывок к трону за один день. Тюремная роба меняется на царский весон, кандалы на золотую цепь на шее. Все, в один миг. И вот вам главное доказательство того, что эти 2 года не прошли зря. Его первые слова. Кому? Самому фараону, владыке мира. И что он говорит? «Это не мое. Бог даст ответ». Только вдумайтесь, ни тени обиды, ни капли гордыни. Это не я, это Бог. Вот что сделали эти 2 года тишины. Они не сломали его, они его отшлифовали до блеска, как алмаз. Он научился главному — видеть руку Творца даже в полной тишине. Так что же все это значит для нас с вами? Какой урок мы можем извлечь из этой истории? Что делать, когда мы сами оказываемся вот в такой личной темнице ожидания? Когда вокруг тишина. Знаете, есть один невероятно сильный образ, который дал нам Иешуа. Он говорил о пшеничном зерне. Чтобы оно принесло плод, оно должно сначала упасть в землю и умереть, исчезнуть в темноте. Так вот, эти периоды тишины, эти периоды кажущейся смерти — это и есть то самое умирание для наших собственных планов, нашего эго, наших амбиций, чтобы потом мы смогли ожить, воскресеть уже для чего-то большего, для своего настоящего призвания. И вот, мы подходим к главной мысли всего нашего разговора. Запомните это. Задержка — это не отказ. Точка. Это всегда знак божественной подготовки. Понимаете? Всевышний не просто готовит для нас ответ, он готовит нас к этому ответу. Потому что слишком быстрый, слишком легкий успех может просто уничтожить человека. И он любит нас слишком сильно, чтобы вручить нам благословение до того, как мы будем готовы его удержать. И пусть эти слова пророка Исаии станут ободрением для каждого. Когда кажется, что Бог молчит, Он на самом деле работает над нашим будущим. Когда кажется, что Он медлит, Он закладывает фундамент для нашей победы. Помните, Его часы, они всегда идут точно, никогда не спешат и никогда не опаздывают. И в самом конце давайте зададим себе один вопрос. Сон фараона ведь был о коровах, помните? Тучные и тощие. Так вот, давайте будем честны с собой. Какие коровы сегодня побеждают в нашей жизни? Тучные коровы отчаяния, сомнений или все-таки тучные коровы веры? Давайте не позволим первым съесть вторых. Доверяйте его времени. Шалом.